Я коротко о проделанной в этом периоде работе новой командой, которая пришла работать в вот. этот период было много промышленных предприятий. Хочу вам сказать, что предыдущие пять лет работы внесли существенные позитивные изменения в работу промышленного комплекса, чем всегда славился. Сейчас пристальное внимание является ремонту и возрождению дорожного покрытия в области. Оно находится в катастрофическом положении. Дороги небезопасны для жизни водителей и Поэтому na конечно, é problema disso. Решение от 2008 года был оформлен и выдан Государственный акт на землю, подчеркиваю, Государственный акт на землю, где прописана единственная функция, по которой мы были на земле, это строительство дороги. Если бы в этом акте были еще другие объекты, тогда действительно нужно было бы провязать этот порядок, а принять предыдущее решение и акт. Сегодня нет необходимости для так, да, потому что он уже выдан конкретно под вот тот объект, который строится. Я вам еще раз хочу сказать, что есть соединение улицы Новгородской с улицей Сумской, То, что в прессе называется пробивкой через Панкуле, на самом деле является пробивкой через лесопарк. И будет построено ничего, кроме дороги. Состояние отобрать из неинформной собственности. В 2004 году данное предприятие было на ходу. Оно выпускало самолеты. Был портфель заказов. И была серьезная перспектива для реализации продукции хай авиазавода за пределами Украины. 2005 год становится фатальным для этого революционного авиационного предприятия. Вымываются оборотные средства, берутся невыгодные кредиты, которые потом выплачиваются через предприятия в большом конверсационном центре. По фирмах, фирмам приставываются самолеты были переданы разным компаниям, и внутренние авиалинии страны лишаются самолетов, современных самолетов хайповского производства, что делает невозможным их реализацию за пределы Украины, потому что ни одна уважающая себя страна не купит самолет у другой страны, который не используется на нам -нуре. Интересует ваше отношение к губернатора, готовящимся к приватизации хайпового ДНР. Данное предприятие имеет большую долю в государства. Порядка 73%. Так или иначе, сегодня оно управляется год государством. Сегодня есть доверенность на управление и менеджмент компании работает в интересах акционеров. Данное предприятие. из местных бюджетов в областной и в районе. Центральные районные больницы, через центральные районные больницы будет происходить финансирование всех пересечков ужерских пунктов. Потому что сегодня возможности села, поселка, маленького районного центра таковы, что у них нет денег даже на бумагу, не говоря уже на медикаменты, на питание. транспортной доставки, в том числе и специальных предприятий, другие специализированные клиники, которые, как правило, находятся в городе В то же самое время, сегодня мы перераспределяем финансирование и максимальное дополнение нового оборудования будем направлять именно в те центральные районные больницы, которые имеют квалифицированный персонал, обслуживают несколько районов которыми закреплены участки трасс государственного значения, куда попадают люди, которые помещаются, чтобы показались в полоте. Я думаю, будет задавняя мечта господина Шурмы. Нам не дадут результаты привоза специализированного для доставки больных. В ближайшее время для санавиации, которая пользуется не только услугами, летательными Машины, мы приобретем два американских автомобиля, таких, как мы приобрели для наших маленьких новорожденных деток. Они получают от и имеют большое пространство, что позволяет комфортно доставлять больного знаете, наш подход в медицине, и, я думаю, из-за каждого возьмем специальный период,